Мы ведем свой репортаж с карьеров Путилова. Вот здесь тропинка. А вот там вот вдалеке Серега. Он нахуя-то туда... Он нахуя-то туда съехал, блядь? Серег, ты нахуя туда съехал-то? Покупайте спортбайки, ездите по дороге. Не покупайте эндуро. Короче, Серега там ебется где-то, блядь. Давай, ты в эфире. Сань, давай Тарасонова вытащим сюда, куда я залечу уже. Ты прям так уверен, что ты залетишь туда? А? Ты прям уверен так? Там, да. Иди грунт потрогай. Да я понимаю, какой там грунт, мне надо встать на руки. Вот так проедь. А? Вот так проедь. Я не хочу, Сань, я заебался здесь ковыряться, мне наверх выехать и все. Да, хуёвое дело, да? А? Хуёвое дело. Не, я приступаю тебе надо. Так что сжать и ебать. Короче, парни пришли к нам на помощь. Что, по прямой или как? Вот, пожалуйста, сюда, сюда. Ты сначала сюда, а потом, наверное... Вот сюда! Слышишь? А? Сюда нужно к этой рябине подъехать, а отсюда будем руками доставать. Если заедешь, там далеко. Держи его, ёпта! Стой! Погодь! Подожди! Откуда ебать? Ебать, те камни, пиздец. Вот я, смотри, трабер, что тут уже нарисовал. Давай, вот здесь сейчас веревку зацепим. Еще есть? Держи. Этот дрищ, я думаю, не будет его держать, блядь. Надо веревку до верха, блядь. До самого. А? Такая есть, но метров 10. Ну заебись. Вон можно привязать еще. А ты будешь страховать. Замотик держись. Не завожу. Не заводишь. Держись, замотик, держись сцепление. Просто за руль держись, мы вас вытащим всех, ёпты. Вдвоем нас. На вас, да. Че, ты устал?
Ты лебедку там не взял с собой случайно? Да, на муникаторе приезжать, да? На мунике, ёпты, приехал бы. Что там, она на передаче хоть? Я думаю. Не удалось тебе поиндурить по трассе. Не берет его Путилова, блядь, в гости нахуй. Ну сейчас затащим он где-нибудь, может, еще, блядь. А там же сейчас на дорогу выезд будет, да? Ну не сейчас, но будет, да. А то у нас этот Лифан 200, блядь, немножко Лифан 200. А что, надо заводить? Рядом так же. Ну давай ты вниз тогда. Ух. Я в трех штанах нахуй. Ебать. Ух, ох так, блядь. Сань, да запущу, запущу. А, там это. Петельничку туда сделай. Вот на красоте погазовал. А прикинь, в режиме соревнований. Тебе тут ты поможешь, а тут будешь гнить. Не-не-не, парни помогают, нормально. Так, конечно, они проезжают, у тебя тут приваляются, а твой просто не поможет. Не, на белке эти, как бы, все помогали друг другу. А там чувак, посмотри, видос этого Путилова. Чувак, вот он упал, где-то может прям здесь прям воду нахуй. Это там почти в конце. Да? Да. Так, ну чё? Держишь меня? Да что у вас там просто вяжут? Залил? Да. А вы ебанутые? Так а не за что там больше вязать? Этот ремень, за под ногу перевязать? Не, ремень, который ты мне тянул. На руле? Был. Да. Ну что? Что, думаете по прямой? Ну а как? Нас трое, мы втроем вытянем. Из таких положений. Нас-то трое, а он такую удержит его. Выезжает по диагонали. Может, куда-нибудь потянет, лево-право, пизда. Ну вы идите, значит, там вдвоем справа-слева, а мы здесь. Да. Мне кажется, вообще волоком его тащите. Нет, все. Нет, а отломает нахуй все. Ничего не отломает, у тебя получается эта вилка повернется, вот его на правый бок положить, и все, и тащить отсюда. Да ну нахуй, давай. Но он не удержит его. Так вы вдвоем там будете толкать. Иди! Ты попробуй просто поднимись. Я Санька еле поднял, а вообще мотоцикл тут тащит. Вы сдаете полметра вперед, блядь. Давай повыше затащим. Да, блядь. Не, Серега не удержит, он сейчас точно ебанет. Надо вот либо. Давай, давай, на сцепи держи. Надо заводить, Серег. Да он не заедет, смысл? Не, он не заедет, блядь. Иди сюда лучше, давай его затянем. Давайте я лучше наверх, а он держит. Да, иди там, хочешь заводи, что хочешь сделать. Да как? Как? Давай просто ты сцепу держи. Мы ее тянем, сцепу держишь. Мы, блядь, перехватываемся, сцепа. Вообще нам надо вот туда вниз спуститься всем, и все, и пиздец. 100 килограмм больше будет держать. Ты это, тоже стой на ногах. Зацеп тут пиздатый, да? Дарик, блядь, вы бы нахуй парни. Вообще по идее, да, по диагонали, блядь. Дарик, по прямой, это пиздец. Давайте по диагонали. Давай мы втроем вот туда спустимся вниз, нахуй. Зацеп пиздатый там снизу. Ну, надо по диагонали. Я здесь упрусь. Давай пробуем, если нет, то будем думать. Блядь, ты держи, ёптую. Сразу уворачивайся, руль, понимаешь? Ты снимаешь? Всем эндуристам привет, вот. Путилова. Пиздец, блядь, ебал эти ваши эндуры, нахуй. Камни эти, да? Давайте, парни, вот туда просто спускаемся за горку, слышь? Да давай так, все. Вот туда за горку спускаемся, там и зацеп будет, блядь, нам за ноги. Ой, здесь зацеп у меня пиздатый будет на ноге. Но я туда пойду. Дарик, забей хуй, держи сцепление и вперед толкай. Да, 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 держись, толкай. Во, ёпты. Ну чё там? Всё. Жопу закинь на тропину, сейчас съедешь же нахуй. А хотя похуй, нас много, вытащим еще раз. Так.
Все нормально? Парни, ёпты, а то он мне мозги тут ебал, блядь, полгода нахуй. Давай его туда таскать, давай его сюда таскать. Блин, дура, блядь. Хуйня, блядь, такой платье опять. Да пиздец, ёпты. А блин, какой там этот лифан хотя бы. Да, у тебя там свой лифан, блядь. Давайте сегодня никого не будем таскать больше. Вообще надо в сторону дома двигаться. Мы приехали помочь. Да-да-да, мы тоже как бы уже накатались. Пока еще прокатили, а вы давно приехали? А, ну вот когда я тебе звонил? Да ладно. И через час мы приехали сюда где-то. Пиздец, вы тут ебетесь, нахуй. Ну 2 часа уже точно. Я ему объяснил, что здесь газовать вообще нельзя, тем более, блядь, в подъемах, там, в спусках. Молодежь. Ёпта. Ты ветеран уже, да? Не, ну я хоть не первый раз тут. И то я что-то с 3-го раза заехал на этот, на начале, блядь. Да? Я, блядь, раз нахуй промазал по тропинке, 2 промазал. Да думаю, да ёб твою мать, блядь. Я тоже чуть там не это, мой ударик уже вкуярил, думаю, блядь. Что-то под травил, залетел кое-как. Он уже ходить не может, куда тебе мотоцикл-то, блядь, нахуй? Он еще курит, ёб твою, блядь. Пиздец, хронь, блядь. В самом начале разложились трассы, там ехать и ехать. Пиздец, ёб твою, блядь, он мне из шустро... Не надо, серый, не. Устроил шоу, блядь. Ну, здесь сейчас еще 100 метров проедем и выезд на дорогу будет. Ну. Да, я домой поеду. Я сегодня накатался, Серега, уже. Продолжать, ну. Это каждый раз одна хуйня, да? А? То там проебался, то здесь проебался. Да это с ним, ёптую, с ним вечно, блядь, нахуй. То это, что-то с ним неудачно как-то кататься. Путило уже, там лайт, ёпта, горки любят. Хуя лайт, не, здесь заебись, блядь. Лайт, тут мозг надо включать, блядь. Надо, Сань, не съёбывать, ёпта, на 300 метров хуйня. Пиздец, я виноват, что ты убрался, блядь. Заебись, нахуй, ты придумал. Я культами даешь. А. Как ты вообще убрался? Да. Да вот там, видел около кустов такая, блядь, по самому, по краешку, блядь. Он не убрался, просто съехал. А, съехал, он газу дал и жопу съехал туда. Алло. По траверсе, Сережа, по траверсе. Че ты? Кинь ему конец, блядь. Ты, кстати, нам что-то обещал, блядь. Зачем нам эта тряпка, блядь, да? Он еще и воду мою хлещет, ёпта. Ключи у меня берет, ёпта, воду пьет, нахуй. Парни, и вами даже попользовался уже, ёпта. Пиздец. Мозги ебет, блядь. Харе, воду-то сосать всю, блядь, выпьет сейчас. Смотри, он бледный, ёпта. Что-то взбледнулась тебя, девочка, ёпта. Штана грязь какой-то идёт. Ляжки отвалятся, ёпта. Что, поехали дальше, куда? Хуя ты правильно. Давай, смотри, я отбился. Хуя ты воду всю выпил у меня, блядь, конь. А, ёпты, воду всю выпил, а, ёпты. Где нахуй? Вон пузырик, значит, трубка в штуке. Охуенный парень, Филипп. Поехали, ёбать. Давай, на дороге нахуй, ну, по крайней мере, мы. Да, да, я полностью согласен. Вот такой вот эндуро. Так, аккуратненько, теперь бы не исполнить самому.
Ну чё ты, блядь? Хуяверсы, ёпы! Стой, назад и прямо лучше ехать. Это, блядь, Серёжа меня покусал, ёпты!
Все, домой. А так куда? А? А так куда? Так туда. Давай! Глуши! Глуши! На ножки встань только, на ножки встань! Не-не, нельзя! А у тебя вообще тормозов нету? А, ну потихонечку на передних спускайся, нормально. Не понесет нихуя, не жми их сильно, снизу оттормозишься, Дарик. Есть тут место, хватает вот этого места. Ты главное вот сюда поворачивай. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, на подножки! Молодец, ёпта! Я же тебе говорил, на подножки встань и все, и катись. Ну страшно. Пачку проебал, блядь. Ну чё, ну-ка покажи. Блядь, лицо не меняется, ёпта. А такое, блядь. Такое и есть. Места хватает остановиться вполне. Блядь, без задних тормозов-то стрёмно, блядь.